Наверное, каждый из вас смотрел новогодние фильмы, где стоит елка, а в камине горит огонь, который создает уютную атмосферу. Сегодня я покажу вам, как сделать камин в домашних условиях, даже если вы живете в квартире. Всем привет, с вами канал Динго, и мы начинаем. Для того, чтобы создать камин, я использовал гипсокартон, рейки для гипсокартона, багеты, шпаклевку и краску. Это все, что нам нужно для создания камина. А первое, что нам нужно, это каркас. В интернете есть много эскизов и чертежей, как сделать. На его постройку у меня ушел весь день. Далее обшиваем каркас гипсокартоном. Этот процесс занимает намного меньше времени, у меня ушло часа 4-5, но это можно сделать и за пару часов. Теперь, когда гипсокартон на месте, нам нужно зашпаклевать те места, куда вкручивались саморезы для крепежа гипсокартона. И также на шпаклевку приклеиваем наши багеты. Вот что у нас получилось, осталось только покрасить. Красить — это самый легкий процесс, занял мне меньше часа, время создания камина у меня получилось 3 дня. Но хочу сказать, что это того стоит, сразу появляется прекрасное настроение. Если вам понравилось видео такого плана, поставьте лайк и подпишитесь на канал, это будет меня мотивировать создавать что-то интересное для вас. Это был канал Динго, до скорых встреч!